Можешь заряжать со стороны, сейчас я тебе, короче, вот туда кидай, вот туда, тут обождешься. Далеко сходи, вот отключился. Катька! Он с улицы сейчас лучше снимать. Вот выше гаража на 4 метра. Еще выше гаража! Ё-моё! Выше гаража? Да! Еще выше! Самой вершины. Фига себе, кострина! Но он уже выше гаража так-то. И Катька тоже снимает. Не маленький получается, да? Да, Антох? Угу. Большой. Ну я такого не ожидал. Что-то маленький костер стал. Результат окончательный всегда важен. Он! Ой, недолет. Я это хочу. Дима, смотри, какой костер. Что, неинтересно, что ли, тебе? Антон, смотри! Это сет! О, Б! Твоя была бы. Ну как, видишь, Паха, бульдозер идет. Я велик, на, я велик уведу. Я уже его поставил. А, поставил. Пошел деда? Стал. Ты научи это тоже за мной. Потому что я не могу без телефона. А ты как это понесешь? Спокойно, так и понесу без этой. Давайте смотри, Паша, давай, да. Давайте смотри. А где Катька? Че? Ой! Ну, Блядь, сына, ладно, с турчанкой, блядь. А хочешь пить? Че? Где резину сапоги, папа, притащи в машину? Угу. Папа,